Всем привет! Сегодня мы будем наносить с вами простой вариант и дешевый, и с помощью подручных каких-то инструментов. Мармора будем наносить декоративную штукатурку. Расход у нее будет примерно 300 грамм на квадратный метр, а может быть даже и меньше. То есть из дорогого материала дешевая выйдет итоговая стоимость. Нам нужна подготовка стены хорошая, то есть должна быть шпаклеванная стена хорошего качества. Мы ее окрашиваем, краска влагостойкая. Так. Заодно мы замажем шелк, который у нас негодный уже. Краску мы взяли цвета белого. Вы можете ее в любой цвет заколеровать, какой захотите. Мы будем на белом фоне наносить колерованную штукатурку декоративную мармуру. Красить можно в 2 слоя, чтобы укрыть поверхность стены без всяких пятен. Первый слой высыхает часа 2. Далее красим второй и будем наносить штукатурку. Красим второй слой, укрываем поверхность, чтобы она была без пятен, и дадим ей высохнуть окончательно еще часа 2. Время высыхания краски у каждого производителя указано на упаковке. Вы можете читать и согласно написанному ждать. Мы будем ждать часа 2. Больше ждать смысла мы не видим. У нас, во-первых, влажность низкая достаточно, то есть сухо в помещении, жарко. И впитываемость стены тоже высокая. Поэтому мы будем ждать часа 2. Все, оставляем сохнуть. После высыхания краски фоновой нам понадобится пакет. Это может быть обычный пакет, маечка. Это может быть вот такой вот мусорный пакет. Мы вот берем такую губку. Это может быть губка декоративная. Она может быть старая. Это может быть большая губка для посуды или губка автомобильная, например. Мы кладем ее вот сюда. Вот так. Здесь вот мы ее перематываем. Таким вот образом. Вот это будет наш инструмент. То есть она должна быть вот так вот обмотана пленочкой. Здесь вот сборов вот таких вот не нужно, перекосов, просто вот так. Штукатурку мы заколеровали, это мармора, торговая марка Effectum. Вот такой вот цвет, для того, чтобы вам было видно на белом фоне, что у нас получится. Предлагаю сделать так. Вот эту штукатурку мы положим на крышку ведра. Вот так мы сделаем. И отсюда будем брать уже с помощью губки и наносить на стену. Таким образом. Берем. Вот так вот макаем. Смотрите внимательно. Вот так. Вот. И еле касаясь, вот это сюда. Вот так. Хаотично. 1, 2, 3, 4. Смотрим, куда нужно, туда добавляем больше. И руку все время переворачиваем. Вправо-влево, вправо-влево. Чтобы было разносторонними движениями, не было повторений, чтобы. Смотрите, какой маленький расход у штукатурки, совсем маленький, то есть совсем будет недорого. Накладываем снова, как подходит к концу. Вот так вот. И продолжаем. Я бы добавила вот сюда, вот сюда, например, маловато. Можно это сделать из мармура, можно сделать из венецианской штукатурки, а также
другие материалы есть пастообразные, которые совсем-совсем не зернистые. Вот. И переносим на стену. Можно дальше сделать таким образом. У меня есть вот такой большой япончик. И мы им, край у него должен быть чистый, мы им будем приглаживать, чтобы не было острых краев. Вот смотрите, вот у нас острые части, видите как торчат? Нам нужно их пригладить вот так, в разные стороны. Если у вас нет япончика, вы можете использовать, например, кельму металлическую или пластиковую. Также, я думаю, что подойдет шпатулетка в некоторых случаях. Размазываем в разные стороны и смотрим, куда нужно, не нужно добавить. Я бы добавила в несколько мест. Сейчас мы это сделаем. Вот так хочется покрупнее. Слишком мелко. Хочется крупнее. И вы на стене тоже так же, вот в этом плюс нанесения, что вы на стене можете регулировать количество островов и цвета. Вот таким образом разглаживаем и смотрим дальше. Краешек все время протираем, чтобы был чистый, чтобы не было там сухарей. И приглаживаем. Он, в принципе, уже готов сам по себе. Он вот уже практически высох, видно по цвету. 150 рублей квадратный метр выходит вот такой вот образец за квадратный метр. То есть это получается краска подложечная, это мармуроколированный, 150 рублей. Ну еще если мы его покроем лазурью, то это еще рублей 30-50. Ну то есть от 150 до 200 рублей за квадратный метр, мне кажется, даже обои стоят дороже. Просто покроем сейчас для дополнительного фона. Не все любят блестящие, но есть. Вы даже, может, и не увидите этого блеска, сбоку только. Сейчас покроем и сбоку вы будете видеть. Это что касается недорогого нанесения. Своими руками в том числе. Таким образом я убираю полоски от лазури сверху. И когда мы проводим кельмой сверху, у нас лазурь больше уходит во внутренние части. То есть внутри блестит больше, чем снаружи. Сейчас вы увидите это сбоку хорошо. Я надеюсь, что вам понравилась наша идея. Ставьте лайк, не забывайте подписаться на наш канал и обязательно поставьте колокольчик. То есть не пропустите, может быть что-то будет важное, что вы пропустите. А потом среди кучи вот этих видео найти очень трудно. Всем пока, спасибо, что смотрите.